Я, я, не, я недавно слышал, что, например, внутренние российские акты, они сейчас, по крайней мере, признаны главенствующими международными. И здесь я... вы ошибаетесь, поскольку статья... Могу, статья, могу, могу, статья, могу. Я, могу я ошибаться. Не ошиб... А что вы имеете в виду? Нацистов. В прямом смысле этого слова. Наци... Которые творили и судили. А давайте с и вами... Я говорю, просто столкнувшись с вами рандомно, mm -hmm. абсолютно рандомно мы с вами mm -hmm. столкнулись... Да. Я вам говорю, что да, у меня были ситуации от моих близких и знакомых, которые на Украине конкретно с нацистами сталкивались. Mm -hmm. Здравствуйте, добрый вечер. Меня Александр зовут. Я из города Омск. Откуда вы, как вас зовут? Город как? Омск. Западная Ом. Сибирь, слышали? Слышал. Э, какие темы обсуждаете? Я Константин из Запорожья. Ну, очень приятно, Константин из Любые на самом деле. Любые на самом деле, которые, происходят... которые собеседники интересны. Главное, что без оскорблений, без маты. Mm -hmm. Главное, чтобы общение происходило максимально культурно. Вот единственное, Предлагаю ваня... вам пообщаться на тему войны Россия-Украина. Давайте пообщаемся. Главное, что без агрессивности. Чтобы у меня, нас, есть, ряд, у меня разговоры... есть ряд вопросов. Ну, подождите секундочку, вы не ответили. Вы готовы к тому, чтобы наш разговор происходил максимально культурно. Максимально. Все, замечательно, давайте пообщаемся. Понимаете? Сразу сразу ремарочку вставлю, Прошу прощения. Может быть, я наверняка. Да, не может быть, я наверняка не буду знать, каких-то моментов, в которых вы будете утверждать. Что? И я на Наверняка я не буду знать каких-то моментов, о которых вы мне будете заявлять. А тогда у меня просто. Навек... Давайте определимся да. сразу, что будет являться правдой в нашем разговоре. Не знаю, какие-то общеизвестные факторы. Общеизвестные факторы? Факты, общеизвестные. А, общеизвестные факты. А То факты, факты являются каким-то... Секунду. Факты являются каким-то доказательной базой? Или к этому факту нужно еще какой-то аргумент? подтверждающий этот. Факт. Ну, знаете. Предлагаю а -а -а. вам сделать следующим образом. Операция... Давайте пообщаемся. Конкрет... давайте... Не-не-не-не, пообщаем. секундочку. Предлагаю вам сразу определиться здесь, как говорится, на берегу. Если uh -huh. вы говорите определенный факт, либо я его говорю, мы его подпираем uh -huh. определенным документом. Если же документом этот факт не определен, значит это не, не факт или не установленный uh -huh. факт. Ну, бога ради, я готов пообщаться на таком вот mm -hmm. Правда, я не оперирую. Я наверняка не смогу оперировать такими данными, как? Почему? То есть наверняка, наверняка вы готовились к этим, к этим общениям, к этим общениям. То есть наверняка у вас было не одно, и наверняка вы больше меняете подкованные этих огнем. Я вам буду подсказывать. Я еще. Ну, и понятно, что там мой оппонент всегда мне будет подсказывать mm -hmm. те факты, которые ему выгодны. Поэтому давайте мы все Я буду будем очень общаться, сильно но... взывать к вашей логике. Вот, вот это вот. Примерно. Давайте. Я надеюсь. У меня Давайте, вопрос прошу. первый и самый главный. Кто виноват в войне России? Давай. Украина? Кто виноват в войне? Mm -hmm. Навер... наверное, все-таки Запад. Наверное, все-таки Запад. Кто? Запад. Запад. Ну ладно. Логи... Западное Содружество. Понятно. А в связи с чем вы это вот. так вот определили? Опираясь с на чем? что? Да. Ну, опираясь на мои небольшие крайне скромные знания истории. И Ис знания чего? Истории. Истории. Интересно. Скажите, а когда совершается а? преступление, во внимание берется что? Действо. Ну, то есть обстоятельства, при которых совершено преступление, правильно? И, наверное, берется во внимание право. Ну, нормативно-правовая база, Сам, или нет. Со, само, само, само нормативно-правовая база у каждой страны разная. Я же не утверждаю, может. что она одинаковая во всех государствах. Мы да пока да, что с да, вами есть... говорим на общую, общую картину. Но вы, но вы же говорите, мы же говорим с вами. Но зачем вы мы начинаете? Мы же дум... Зачем вы начинаете Фух, одновременно? Сами я вам задаю вопрос, а, вы говорите, все вы, я вы говорите вместе понять. со мной одновременно. Все, Если нормативно-правовая база, да или нет? Нет. Нет. Тогда на что еще опирается, например, суд в решении вопроса, совершено ли преступление как? или нет? Как, какой суд? Чей суд? Да без разницы, просто суд любого нет, государства. Это очень важно. Любого государства. У вас, например. Давайте нет. поговорим о России сейчас. У нас. Угу. Тогда мы будем опираться на правовую базу Российской Федерации. Угу. А если мы вот. будем рассматривать военные преступления Украины, угу. например, в частности. А они не будут опираться на правовую базу своего государства. <связь> а это маленько разные правовые базы, правильно? Совершенно верно. Ваше Целин, национальное право отличается от национального пошел, права нашего. Итак, вы, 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 не дали, если... мне, вы не дали мне. Так а говорить. если мы берем. Вы не дали, мне так... Слушайте, ну я же вас не перебивал, вы а шли, что мы делали замечание, что я вас перебил. Да, не давайте, давайте. Меня. Только вы сообщите, когда да. вы закончите, потому что вы делаете паузу. Да, вот, вот. Да, мне нужно же делать логические выступления. Я же не могу могу ну, пищать там, как Ленин, <связать> без остановки. <связать> Шучу, конечно. А, видите, у каждого государства есть своя правовая база. Это раз. Для кого-то, для каких-то стран. Вы повторяетесь, военной. это я уже слышал. Ну, я еще раз, я для закрепления материала, повторения материала, знаете. Вот, для каких-то стран бомбить мирные города является законом, абсолютно право, а для каких-то стран является военным преступлением. И извините, это и бывает диаметрально пропал, противоположные вещи, как... а если мы возьмем во, внимание конфликт, возьмем во внимание конфликт двух государств, то в соответствии с а какими нормами права будет рассматриваться кто прав, кто виноват? Это зависит от правовых норм конкретного государства. Если государство международное, ну если какое-либо государство, участник конфликта, признает международный правовый акт, то, конечно, мы. Угу. Если одно государство признает какие-либо какие акты, да, и оно ратифицировало их, то будем конкретно придерживаться их. Так, если отлично. оно не ратифицировало, если оно не ратифицировало международный акт, значит, этот акт не попадает. Угу. Скажите, а вот договор о дружбе и сотрудничестве, например, первый, попавшийся мне в голову, который пришел с 97 -го года, он был ратифицирован э, вашей э, Государственной Думой? Я не могу сказать, наверное, не можете. Мне, а скажите, мне, ваше не, государство, мне кажется, ваше даже государство является даже. государством организации, членом организации объединенных... Я услышал, нет, мне достаточно, мне не важно, а, что ну, вы, то вы не говорить. хотите дальше старший. Так а мне я зачем? Понял, нет я, и все, я, достаточно. Я понял, я вас услышал, я буду по-другому продвигать свои мысли, Итак, ваше государство вопрос. является членом организации Объединенных Наций. Конечно. Конечно, ваше государство обязано действовать согласно уставу Организации Объединенных Наций. Я не знаю. Вы я не знаете. Утверждать. Так я вам скажу, что обязано, поскольку я все могу утверждать, не сможете вам придется я сейчас. На, я, на, я я я не я недавно слышал, что, например, внутренние российские акты, они сейчас, по крайней мере, признаны главенствующими международными. И здесь, вы, и здесь вы ошибаетесь, поскольку статья могу, э, могу, статья могу, могу. Если я я могу не ошибаюсь. Раз, зачем я, говорить я, со, я со мной бывать. одновременно? Так вы же со мной сами. 115 если э, да, 115-я Российская Федерация и Конституция со значком 1 вам говорит о том, что вот международное право гораздо выше вашего национального. может быть. Вот. Ну, почему и это именно это в соответствии с а уставом между... Организации Объединенных Наций вы как член Организации Объединенных Наций должны поступать в строгом соответствии с уставом. А в данном конкретном случае вы этот устав нарушили, напав на Украину. Кроме того, вы нарушили ряд международных договоров, которые э, связывали У и Россию и Украину. Я готов послушать, каким образом Европа стала виновата в этом конфликте. Вы теперь я могу парировать? Я задал вопрос. Я могу сейчас парировать? Я вопрос задал. Да, господи, вот почему-то, вот когда я начинаю говорить, вы мне перебиваете. Вы говорите, Нет, я я не хочу не ответ услышать. Да вы же мне дальше будете задавать вопросы какие-то, вы мне же идите сказать, правильно? Или вы сейчас, если я отвечу... Я сейчас будете... задал вопрос, хочу услышать ответ. А я, вам, я хочу спрашивать. Вы, а, же вы, же все, так, вы все время хотите монолог. спрашивать? Я хочу монолог построить. Сначала говорите вы, потом я. Так, и я. Получается так, что вы, что а вы меня все время спрашиваете, скажи. а потом хорошо вы мне скажи. сказать вообще скажите, не только потом Правильно? мне ответьте на мой вопрос. Нет, давайте сначала я отвечу на ваш вопрос. Да, а без потом проблем, вы я же говорю, ответьте на вопрос. На да, без проблем. Давайте. Ответьте на мой вопрос. Еще... Да, я прошу прощения, давайте еще раз. То есть очень кратко. Вопрос, вопрос вам повторить. Как, а, на основании записываю. каких да. нормативно-правовых актов вы сделали заключение, что виновата Европа, ну в смысле Запад? А почему я должен основываться на нормативно-правовых актах? Ну она, скажите, а опирается а на что... а все. А все войны у нас у нас как бы идут, все вооруженные конфликты у нас идут на основании каких-то либо на. на не, вы мы не говорим правых. сейчас о войне, которая идет. Мы говорим о вином. Я, в в я вообще в принципе говорю, что любые конфликты вооруженные и Вы же не отвечаете на, на мой вопрос. Я задал правых вопрос: правых. опираясь на что, вы решили, что о, Европа виновата. Как, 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 как мне можно с вами ответить? Очень общаться просто: отвечайте на мой вопрос, я... и тогда говорите. Друзі, сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива, тільки разом ми сила. Вважаємо здоров'я. Ми бійці 5-ї окремої важкої механізованої бригади виконуємо свої бойові завдання на запорізькому напрямку. Звертаємося до команди Кіт Лекс з проханням про допомогу в зборі коштів на авто та комплект зимової. резины до него. Сумма сбору 300 тысяч гривен. Мы имеем потребу в этом авто для подвоза БК и особого склада на позиции в связи с погибшением погодных умов. Дуже просимо долучитися до цього сбору. Слава Україні! слава! Здравствуйте. Какие темы обсуждаете? О, я не намерена ругаться. Так и я же не намерен. С чего вы взяли? Чтобы по мне видно, что я намерен ругаться? Как вас зовут? Вы откуда? Я Константин из Запорожья. Очень приятно, Константин. Я Оксана из Краснодара. Вот. Видите, как замечательно. Кубань, правильно? Да. Вот я же знаю, как вы себя там чувствуете, в, на Кубани или в Кубане, правильно говорить? На Кубани, на, на Украине. Мы нет, ну, дело в том, что в Украине. А вот почему на Кубане мне непонятно. Ну ладно. Если вы считаете, на что. Нет, если вы считаете, что правильно говорить на Кубани, без проблем. Но я вам говорю, что правильно говорить в Украине. Хорошо, как скажете. Вот, э, скажите, как у вас... Э, вы с самого Краснодара или где-то там? С самого Краснодара. самого города. Как вы считаете, вот по отношению, например, к 14 там, я не знаю, 13-й, 14 -й год и вот сейчас, 24-й, что-то изменилось у вас? Конечно. Что изменилось? Отношения по всему. Я вам изначально сказал, что я не намерена вообще так, не ругаться. Не... Так а кто вам сказал, что я намерен ругаться? Я же вам вопрос задал. Что-то изменилось у вас? Ну, если да, то в какую сторону? Ну вот возьмем так: три основные вектора, да, там, экономика, общая, общая скажем так, ваша жизнедеятельность и безопасность. Ну вы поняли, да, до начала войны и на сегодняшний день. Ну, конечно, это все, ну, да, изменилось в некоторой степени. В какую сторону? И что изменилось? Или все вместе? Все вместе, в совокупности. Плюс или в минус? Ну, экономика однозначно, в моем понимании, да, направлена на поддержание людей, которые требуют поддержки которые в связи с ä, теми или иными действиями со стороны власти Украины, да, пренебрегли людьми своими, люди вынуждены были попросить защиты. Mm -hmm. Ну, вот, как бы с этой стороны. Со стороны защиты, естественно, тоже так же как. Наверное, наша защита работает, и сюда на нашу сторону тоже есть некое воздействие. Угу. Очень интересно скажите, может, у вас есть вопрос ко мне какой-то? Нет? У меня есть тогда. Скажите, а вот эта защита, которую ваше государство выделяет нашим гражданам, как вы думаете, почему так получилось, что стала появилась вообще необходимость в этой защите? Ну вот до 2014 -го года кто-то оказывал какую-то защиту? Честно, странно, что столько защитников, которые пытаются да, что-то там в интернете позиционировать себя как защитники. Что вы, имеете, туда... что вы имеете в виду как защитники? Я не пойму вас. Да нет, нет, нормально. Ну извините. Я а, это возможно. вы там мысли вслух. Ну хорошо. Так да, что-то да. изменилось у вас с 2014 -го года по 2024? Ну, кроме вот начали по... А у вас конкретно? Не, у я же спросил у вас. По отношению Помимо. к нашим гражданам, которые поехали, понятно, государство оказывает да, помощь. А, а, у меня в семье изменилось, да. А что изменилось? Да. Ну, потому что некоторые люди были подвержены были... атакам. Угу. А ваши близкие, получается, которые жили в Украине? Да. Ага. Понял. Но это вы все уходите вот вокруг того, что государство ваше помогает нашим гражданам. Хорошо, э, отрицать не буду, э, оставим это так, как есть. А в вашей конкретной жизни, вот безопасность, экономика и э, в общая жизнь, что-то изменилось у вас в плюс или стало лучше, стало хуже, вы стали больше зарабатывать, меньше тратить, и стало безопаснее, либо стало опаснее. А у вас как изменилось? Могу у нас задать? Война, у нас война идет. У нас война идет. Конечно же изменилось. А что вы сделали для того, чтобы это изменить? Что изменить? Ну вот все это. Что? что Кроме того, что вы ведете блог, как я поняла, да? Ну, а что вы имеете в виду? Вот это что все. Сделали? Что вы имеете в виду? Все изменить. Но чтобы что изменить. А что вы имеете в виду? Хоть что-то. Мне, чтобы дать вам ответ, я мне нужно понять, что вас? вы имеете в виду. Я не хочу ругаться. Нет, Так не ругайтесь. Вы, вы не же задайте вопрос, сказать, чтобы я смог... Я вас прошу, пожалуйста. Вы же задайте вопрос так, чтобы я мог на него ответить. Я же не понимаю, что вы имеете в виду. Ну, вы говорите, что вы сделали для того, что я могу вам ответить, все сделал, что, Может, так, что было в моих силах. Что Но что? Вот вы как считаете? Вы как считаете, из-за чего это все началось? Вот очень правильный вопрос. Это это очень правильный вопрос. Я считаю, потому что ваш президент, мне кажется, немножко сошел с ума. Да. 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 Угу. По какой причине? Что конкретного имеете в виду? Ну, может быть, это старость. Может быть, он переживал какой-то психоэмоциональный срыв. Кто знает? Есть, я что, я он... дело в том, что не врач, я не могу оценивать. Я могу только дать правовую оценку, прав или не прав. Могу вам объяснить с этой точки зрения. Все остальное а вот это к врачу, к доктору. В 2014 году отслеживали, да, происходящее действие? Абсолютно. Ну, если бы вы абсолютно отслеживали, наверное, вы и сейчас немножко по-иному отслеживали. А что, какие у вас данные? Какие, что говорит вам об обратном? Да ну, ради бога, господи, вот эту демагогию разводить. Ну, ну почему, слово... вы же не согласны со мной, наверное, с кем-то, да? Вы отрицаете абсолютно происходящее то что было с людьми и что там происходило с нацистами а что, что они имеете творили? а что вы имеете в виду нацистов в прямом смысле этого слова Наци... которые творили и судили. а давайте с вами и я говорю просто столкнувшись с вами рандомно mm -hmm. абсолютно рандомно мы с вами mm -hmm. столкнулись да. я вам говорю что да у меня были ситуации от моих близких и знакомых которые на Украине конкретно с нацистами сталкивались mm -hmm. вот это поворот Просто отрицание наличия нацистов на Украине, ну как бы само собой. А давайте с вами определимся. Я вам задам один вопрос, и мы поймем, понимаете это ли вы? Нацисты, да? Понимаете ли вы, о чем идет речь или нет? Кто эти нацисты? Дайте определение. А, ну, я, я вам заранее произнесла. А вы зададите я вопрос, не... кто такие нацисты? Да, кто это? Mm. Ну вот определение, что книжка, как говорится, пишет. Ну, если честно, правда? При всем уважении, я вынуждена откланяться. Мне больше с вами ни о чем разговаривать. Почему? Вы не знаете определение нацизм? Давайте с вами почитаем. Я знаю, что такое определение нацизма. Я не хочу больше с вами общаться, если вы не знаете, что такое определение нацизма и вы отрицаете его наличие. Я знаю, оно здесь не присутствует до момента, пока вы отрицаете наличие нацизма на Украине. Давайте почитаем, какие проблемы. Почитайте, сколько вам влезет, ради бога читайте. Так вы же не знаете, вы же ошибаетесь, не я. Господи, ну серьезно, конечно. Если бы мои близкие не говорили об этом, я бы вам ни слова а не сказала. Что говорит, Что говорят ваши близкие читать? Читайте, пожалуйста, читайте. А что говорят ваши близкие? Возможно, Видео посмотрите, что-то вас вразумит, что-то будете знать, где-то как-то посмотрите историю тех времен, тогда поймете. А что говорят ваши близкие? Я говорю, я вынуждена перед вами откланяться. Нам больше не о чем бо разговаривать. Вы боитесь? Это утопия. Я не боюсь ничего. Так, а в чем проблема? Давайте разберемся вы, в вопросе. Вы наличие этого. Я еще раз говорю: давайте вы мне покажите, что нацизм это. Я вот, вам это, ничего это, показывать не это, буду. Это. Не мне... вы... Так извините, вы же не понимаете, не что такое нацизм. Для вас же нацизм это все, что против того, что вы пришли нас убивать. Это нацизм. По вашему понятию, мы должны были лапки сложить кверху и сказать: спасибо, вами, что, что вы извините, пришли. Пожалуйста. Всіго доброго, всіго доброго, Давай, правда. Біжи, біжи. Почитай только в книжки, що пишуть про нацизм. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.